Бля, Платформеры... я сейчас разъебу стол нахуй. Платформеры, как оказалось, очень приключенческий режим. Я сам охерел, но поиграв в него вот на протяжении почти 8000 лун, понимаю, что да, все же это охуеть какие приключения. Особенно если ты еще монеты собираешь. О, вперед. Это, конечно, блядь, заеб, но это интересно. Я башню эту, блядь, так заебывался проходить. Ну, хотя даже с гайдом на Погодите. ютубе. Чё нахуй? У меня на 2 демонах подряд 64 попытки. Это как так? Охуеть, такое бывает вообще? Че за туристика, ебать? Ебаное совпадение, блядь. Сейчас у меня тут начнут... Что это вот pipe step? Пиздец. Просто что за пиздец? Блядь. Пиздец. Это мог быть такой флюк. Ну, дефолт база, ты понимаешь, я, блядь, на этом мобе никогда в жизни бы не умер, блядь, если бы у меня не затрясся пенис и ручки с зубами, блядь.